Специалист Екат. Франшиза. Специалист Эдвик. И остальная команда Алексу Специалист Браво. <связывающий> а, вот, самый уверенный в себе кибернетик. Песня. Хорошо. Подвели свой крик на музыканта. Бачишь, Ты так разумный. А вот так работает украинская скорая помощь. Успели! Быстренько повторяем то, что было на сегодняшнем занятии. Саша, к доске. Сначала угадываем ноту. Yes

А капушки туда. Тяжеловато в креслице? Тушится. Как всегда, ждем твоих роликов. <свят> <свят> Все, Надежда Анатольевна, закончились ваши победы на опыте. <свят> Выше, сильнее, быстрее сегодня победит я. Ой, Людмила Ивановна, границы закрыли, международные отношения закончились. Теле-тили, трали-вали, вот и что, правильно, бумагу проиграли. Нет, не все, конечно. Есть у нас в запасниках еще одна. Шедеврашечка. Изобрази нам что-нибудь эротичное с обломом в конце. Пожалуйста, тетя сделай кубки. Ай, мое ты солнышко. Марион, ты знаешь, я тут подумал, нам надо сделать паузу в наших отношениях. В смысле? Я не поняла. Не было, есть и будет. Тоже в вашей вазе «Коханья» 20 роков тому. А теперь у нас сейчас. Наш ректор парубок моторный, и хлопец, и хлопец, хоть куда козак, и в управлении він проворний, и на веселоще моста. То телефонные разговоры с родителями проходят, ну, несколько странно. Как дела? Нормально. Как здоровье? Нормально. Ты где сейчас? Дома. Когда приедешь? Не знаю. Может, там нет? Лично ты сам звонишь родителям только по одному поводу. Чтобы попросить денег. Причем ты должен не просто сказать, вышите мне деньги. Ты должен сделать так, чтобы они сами тебе это предложили. В разгаре праздника дверь другая вахтерша. Веткрывает и лечит голосы. Веткрывает и лечит голосы. С кем на ты. Я все решаю любой ценой. Готов помочь. Да, я такой. И чтобы в жизни было мне легко, я пью парное молоко. Спасибо вам за этот вечер. Целую в плечи и до встречи. такое это не ради дешевого пиара не ради того чтобы вы э, каким-то образом почувствовали что вот мы такие же как вы на самом деле мы такие же как вы и есть поэтому все что здесь происходит третье место заняла команда action К команда Второе место заняла команда финансов. Команда стреляют все. Ну и по мнению большинства из жюри первое место заняла команда «ЕК номер один. Доброго дня, Сергій Миколаевич. Скач... Доброго вечора, Сергій Миколаевич. Скажите, будь чем вам цей конкурс відрізнявся від інших? Що найяскравіше запомнилось? Ой, навіть не знаю, стільки було іскрометних э, шуток, э, гумор зашкалює. Просто здорово, просто класно. Насправді наші студенти найкращі, мабуть. Ну тому, що вони наші. По перше, а тому, а по-друге, тому тому що вони справді найкращі. Здорово. А зараз поруч зі мною знаходиться команда переможців. Представтесь, будь ласка, команда ІКА, номер канодин. Як вам вдалося перемогти? Як ви вважаєте, що було вирішальним фактором? Гарний гумор, харизма наших учасників. Ну і звісно, глядачі, які нас підтримали. А мы тут подслушали, еще у вас там был звездское в жюри, может, это вам допомогло? помогло? Нет, я уважаю, у нас было наиболее объективное жюри. <laughs> То есть жюри было честным, так? Звездские. <laughs> Звездские жюри были не только у нас, так что <laughs> все по-честному. Так что все, все это было объективно, да? Нет, на самом деле просто у всех были какие-то... Спасибо. Просто у всех были какие-то свои направления, да, у кого-то более театрально, у кого-то более квен, может, у кого-то более-то какие свои там, внутряки, как это называется. Вот, поэтому каждый, чем пытался, брал, вот кто чем смог, тем взял. А, чем вы взяли? Ну мы Тем, мы команда! Ну да. Мы ну, да, команда. это так. Просто просто вы команда, так? Мы а еще а а было найти в подготовке. Наверное, съемки видео, потому что на самом деле это было очень интересно. Получилось так, Есть что к нам, к нам просто и эти, и каких охранники там ОМОНовцы всякие подходили и нам не разрешались снимать. и... Да, куда вы ректора, а мы в масках бегаем, как дурачки просто. Ну, в общем, все отлично, на самом деле, все классно, понравилось. Масса впечатлений, ну, все супер. Понравилось. А, а что наступным участникам? Ну, чтобы они попытались чем-то удивить, в самом деле, потому что никогда нет предела совершенства. Если да что-то новенькое, то, что можно развить, можно, скажем так, чем-то задвижить, да, вот. Поэтому хотелось бы, чтобы они креативили больше, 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 не останавливались чем-то, чем-то. Да, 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 это очень важно. Это очень важно. Да, это это очень важно. Хотелось пожелать. Оригинальные подходы должны быть. А побожать еще для Академии, вид ему не зачет ТВ, вид вашей команды. Процветать Процветать, это самое главное Сейчас Остаться в такие... Нацбанке Да, остаться в Нацбанке как Храните нацбанки. нашего ректора, иначе мы опять придем и заберем его Привет Стим. З вами студентське телебачення Української академії банківської справи «Зачот чот І сьогодні ми присутні на конкурсі. Ректор-викладач Я дружна сім'я. Він видався цікавим, незабутнім. Команди представили себе як дружні колективи. Ми побажаємо їм наснаги творчих успіхів і побажаємо також бути такими ж активними, позитивними та яскравими.